Кстати, насчет транзистора. Вот здесь вот, когда машина, вот именно конкретно этот блок восстанавливался, у него один из транзисторов касаемой низкочастотной вот этой бочки, бум-бум-бум, да, он был заменен современным, тоже кремниевый транзистор, современный, стоял импортный какой-то там дорогой. При включении, ну, звучало это вот, ну, как-то не очень, да, как-то пук-пук-пук-пук, вот, как курица, кудахтает как-то. Я просто, у меня было с чем сравнить, уже те два готовые были, а этот как бы последний был. Поставил оригинал, вот этот вот транзистор конкретно, вот касаемо, вот он, этот, назовем так, блок, этот узел отвечает за низкочастотный. Вот эта бочка сразу поставил оригинал, все стало на место. Она, бочка стала звучать как бочка, а не как я выражаюсь, наевшийся гороха ребенок, да? Дальше вы поняли. Вот. С импортным транзистором вот звук был и бог такой.